Зарабатываю в интернете, не напрягаясь, дома за своей клавиатурой. Супер! Здравствуйте, дорогие друзья! В прошлом видео я демонстрировала проект, который оценили более 50 тысяч пользователей. Всем все очень понравилось, и по многочисленным просьбам я нашла новый проект, который приносит прибыль до 6 тысяч рублей в день. Итак, как это работает? Для начала мы регистрируемся на сайте kiwi.com и пополняем свой счет. Так как я уже зарегистрирована и на моем балансе лежат денежные средства, я приступаю к работе. Итак, я нажимаю вкладку «Перевести». Выбираю Kiwi ваучеры, выбираю «Купить». В графе «Суммы» я указываю суммы, на которые буду приобретать Kiwi ваучеры. Суммы, на которые можно приобретать от 500 рублей до 3000 рублей. Но не забываем про комиссию в 1%. То есть я буду покупать Kiwi ваучеры на сумму 500 рублей. С комиссией это выходит 505 рублей. И нажимаю «Оплатить». Еще раз все проверяю и нажимаю «Подтвердить». Вы приобрели Kiwi ваучер на сумму 500 рублей и код ваучера. Я этот код копирую и перехожу на свою почту. Выбираю «Написать письмо». В сообщении вставляю код. В графе «Кому» указываю mail. Подарок.kiwi@mail.ru. Я его копирую. И в графе «Кому» вставляю. И нажимаю «Отправить». Перехожу на свою страницу Kiwi. Как вы видите, с моего баланса списались деньги. Обратно перехожу на почту. Мне должно прийти письмо с кодом. Обновляю страницу. Так, вот пришло письмо. Как вы видите, вам поступил денежный перевод из Visa Kiwi Wallet в размере 1000 рублей. И вот код. Я его копирую. Копирую. Так, нажимаю вкладку «Перевести». Kiwi ваучеры. Активировать. Вставляю этот код. И нажимаю «Подтвердить». Вы получили Kiwi ваучер на сумму 1000 рублей. После активации деньги поступят на ваш счет. Нажимаю «Активировать». Обновляю страницу. Как вы видите, мой баланс пополнился. Также можно эти деньги вывести. Нажимаю вкладку «Вывести». Выбираю на банковскую карту. В графе «Номер карты» указываем номер карты. И также не забываем про комиссию. И деньги поступают моментально на банковскую карту. Вот таким образом можно зарабатывать. Еще раз хочу повторить, что суммы, на которые можно приобретать Kiwi ваучеры, это от 500 рублей до 3000 рублей. Также не забываем про комиссию в 1%. И совершать переводы можно не более одного раза в сутки. Так что, дорогие мои друзья, зарабатывайте, делитесь с друзьями, пускай также зарабатывают. Ставьте лайки. Всем удачи, пока!